Здравствуйте, друзья! В эфире Геоэнергетика Инфо. С вами Радайкин Максим и сегодняшний мой собеседник Владимир Бобылев, главный редактор издания «Нефть и Капитал». Здравствуйте! Здравствуйте, Максим. А Bloomberg пишет, Трамп ввел дополнительные пошлины в 25% на Индию в ответ на закупки нефти из России и обещает поступить также со всеми государствами, сотрудничающими с Российской Федерацией. Владимир, это как происходит? Трамп решил посоперничать с Китаем и Индией, бросить вызов больше половины населения планеты? Ну, в принципе, господин Трамп, он любитель ставить перед собой масштабные задачи. Он, правда, не всегда их решает. Правда, он говорит о том, что он с успехом справляется. Вот, как мы уже слышали буквально сегодня, как этот скромный человек сказал, что он уже остановил как минимум 5 войн буквально за несколько дней. Ну и, собственно говоря, собирается остановить российско-украинский конфликт, но, видимо, на это понадобится чуть больше времени. Вообще, на самом деле, Трамп все время пробует мир на прочность, и вот эти вот заявления, особенно парадоксально звучит, после сегодняшнего визита Уиткофа в Москву, Трамп выразился примерно так. Парень отлично слетал, хорошо поговорили, вводим санкции. Ну что, все логично, я считаю. Ну, это, наверное, скорее борьба даже не то, чтобы против российской нефти, а это борьба против Китая и Индии, потому что, собственно, из таких гегемонических стран, которым можно бросить вызов на планете, ну, наверное, больше никого особо и не осталось. И, собственно, Китай является для США стратегическим врагом, и они этого особо не скрывают. Ну, а Индия, с учетом размеров и роли страны в регионе, в принципе, тоже может вполне заслужить роль американского врага. И в данном случае возникает даже вопрос, а что даже хуже или лучше, быть американским другом или американским врагом? По-моему, как говорил Генри Киссинджер, быть врагом США опасно, а быть другом США смертельно. Ну вот долгое время Индия и США были в целом друзьями, у стран был большой торговый оборот, соответственно, существенная часть какой-то электроники, которая поставлялась в США, делалась на территории Индии. У стран были большие, такие мощные, в том числе, взаимоотношения по закупкам вооружений. И вот, собственно говоря, в одночасье все меняется. Трамп решил попробовать на прочность Индию. Другое дело, что индийцы отвечали на все эти выпады и заявления, ну, деликатными сливами через свои СМИ о том, что они считают эту позицию странной, что Трамп, собственно говоря, разрешает другим своим партнерам делать то, что делает Индия, то есть покупать энергоресурсы и не вводить против них пошлины, и то, что в Индии ставится это в вину, это, в общем, не очень, наверное, справедливо. Ну, а, собственно говоря, после сегодняшнего заявления Трампа о введении дополнительных пошлин за покупки Индии российской нефти и нефтепродуктов, индийский МИД совершенно четко ответил, что братцы, так нельзя. Было сказано, что это какие-то двойные стандарты, что Индия должна обеспечивать прежде всего, как уже не раз говорилось с многими другими странами, как, например, Венгрией и Виктором Орбаном, когда его пытались заставить отказаться от российских энергоресурсов, он сказал, что для меня интерес моей страны и ее энергобезопасность важнее. Ну, собственно говоря, Индия сказала сейчас примерно то же самое, о том, что на территории живет 1,4 миллиарда человек, и благополучие и энергетическая безопасность для Индии, ну, это основная задача. А все остальное вторично. Ну, поэтому Индия намекнула прям как бы уж очень прозрачно о том, что она не собирается в угоду США лишать себя каких-то вот этих вот основ энергетической безопасности и экономической стабильности. Ну и, кстати, Индия намекнула, что если США собираются так выступать по отношению ко всем странам, а я напомню, указ Трампа, он имеет рамочный характер, то есть он несколько такой открытый документ, куда можно вписать кого-нибудь еще.
Вот. Индия так деликатно намекнула, что если США собираются продолжать гнуть эту линию, то, наверное, им придется ввести такие же пошлины для ЕС, которые до сих пор продолжают закупать российскую нефть и нефтепродукты, в том числе сделанные из российской нефти, в том числе, например, на индийских НПЗ. Поэтому, в общем, Индия деликатно, но твердо свою позицию заявила. Кстати, примерно такую же позицию, только менее деликатную, более твердую, сформулировал Китай. Поэтому есть такое ощущение, что Трамп действительно пытается проверить обе этих страны на прочность. Это атака направлена прежде всего не на российскую нефть, хотя, естественно, и на нее тоже, но основные цели для этой атаки – это именно Индия и именно Китай. Поэтому, наверное, Трамп играет в свою любимую игру запугивания с последующим откатом. И, кстати, напомню, что тот указ, который подписан, он дает еще время одуматься, что называется. То есть он вступит в силу через 21 день. Кстати, это, в общем, примерно срок, который тратит танкер для того, чтобы дойти до Индии с российской нефтью. Соответственно, за эти 21 день может произойти все, что угодно, потому что, как мы знаем, Трамп очень любит менять цифры, менять сроки. Он может что-то обозначить, потом сказать, что он этого не говорил, потом поменять свое решение. То есть за 21 день может произойти столько всего, что дух захватывает. Не рискует ли Трамп вот подобными заявлениями просто поставить на колени матушку Европу? Потому что все-таки основным покупателем индийских нефтепродуктов, сделанных из российской нефти, все-таки является Европа. А она, получается, подпадает под санкции. И не покупать она тоже не может, потому что таких объемов нефтепродуктов больше на рынках нет. И, собственно, ситуация патовая. А что дальше-то? Хороший вопрос. Я бы тоже хотел поинтересоваться у мистера Трампа, что дальше. А что касается вашей мысли о том, что он поставил на колени Европу, так он ее уже поставил. Буквально на днях было подписано соглашение между США и Европой, согласно которому Европа должна закупить американского там урана и СПГ на 750 миллиардов, а, США, соответственно, должны этого СПГ поставить. И это очень напоминает старый добрый анекдот времен 90-х, когда два вот этих вот бизнесмена, встретившись где-то на рынке, обсуждают мега-сделку. Один говорит, что готов, так сказать, предложить партнеру вагон тушенки, а другой готов в ответ предложить вагон повидла, например. Они бьют по рукам, а потом расходятся. И один пошел искать вагон тушенки, а другой вагон повидла. Здесь примерно та же самая ситуация, то есть стороны договорились о таких вещах, которые выполнить не могут. Ни та сторона, ни другая. Во-первых, у США не найдется столько газа, который они должны поставить Европе на эти самые 750 миллиардов. А у Европы, ну, во-первых, пока, наверное, не найдется 750 миллиардов, а во-вторых, возникает вопрос, а они с этим газом что делать-то будут? Солить? Там, я не знаю, закачивать в украинские ПХГ, потому что эти объемы газа Европе, ну, просто не нужны. Речь идет, то есть, если говорить о потреблении Европы, там сумма на порядок меньше. И поэтому вот это вот постановление Европы на колени с практической точки зрения ни для США, ни для Европы, это, ну, наверное, ничего так глобально не принесло, потому что сделка невыполнима, а вот удовольствие Трамп, наверное, получил, потому что вот так вот колено преклонить старушку Европу ему удалось очень эффективно, и вот, наверное, какие-то вот эти вот американские старые амбиции, когда первые переселенцы ненавидели Англию, поскольку колониальная страна выбросила их из своего уютного мира в новые неосвоенные территории. Вот, видимо, эти комплексы до сих пор у многих представителей американской цивилизации иногда срабатывают. Поэтому в данном случае, наверное, США поставят на колени не то чтобы Европу, хотя им, безусловно, достанется. Ну,
во многих случаях в любых трамповских проектах страдает Европа. Но здесь есть риск поставить на колени еще и сами Штаты. Ну, может быть, до этого прям совсем дело не дойдет, но то, что нехорошо им будет, это точно. Потому что вот то упорство, с которым Трамп перетряхивает мир, и те решения, которые он принимает, они могут, в принципе, обратным отскоком ударить и по самой американской экономике. Потому что если в ходе вот этого взбаламучивания мирового нефтяного рынка цены на нефть вырастут, то, собственно говоря, самим Штатам, которые являются крупным импортером нефти, тоже придется несладко. И тогда Трампу припомнят и вот эти вот его нападки на Байдена по поводу того, что ага, это Байден повысил цены на бензин. Ну, тут избиратели могут сказать ему, а ты сам-то? И, в общем, крыть будет нечем. Опять же, скорее всего, в тех же самых Штатах замедлится экономический рост, подрастет инфляция. Но это, в общем, не те вещи, с которыми можно так спокойно играть. Поэтому есть такое ощущение, что вот этот указ, этот переходный период и вот эти бодрые заявления Трампа, мы хорошо поговорили с Россией, вводим санкции. Возможно, это опять вот любимый трамповский метод: сначала всех напугать, ну, а потом уже договариваться по каким-то предметным вопросам, как, опять же, э, свидетельствует русская поговорка, то есть замах на рубль, удар на копейку. Ну, посмотрим, что будет дальше. Может быть, даже сегодня вечером мы услышим от Трампа что-нибудь новое интересное по этому поводу. Ну и 21 день, повторюсь, это достаточно длинный срок, чтобы 100 раз передумать или сказать, что стратегия поменялась. Индия уже, собственно, ответила на притязание Трампа на их энергетический суверенитет. А что ответит Китай? И есть ли у Китая какие-нибудь поползновения к громким заявлениям? Или Китай, как обычно, наблюдает? Китай, в принципе, свою позицию тоже сформулировал. Энергобезопасность, суверенитет, собственно, экономические интересы. Вот то, что ставит Поднебесная во главу угла. И, в общем, они деликатно, но твердо, повторюсь, Трампу обозначили свою позицию. И, собственно, в случае с Индией, в случае с Китаем, ну, здесь все-таки достаточно серьезная есть взаимозависимость, потому что, конечно, товарообмен между этими странами достаточно большой. Вот, например, Индия уже тут задумалась, а приобретать ли 18 разведывательных самолетов у США. Я так понимаю, вот буквально только что у американских военных промышленников сорвалась достаточно крупная сделка. Что же касается Китая, то здесь взаимопроникновение экономик с точки зрения товарообмена тоже достаточно большое, товарооборот большой, и, соответственно, здесь вот этот удар Китая обратным ходом заставит Америку тоже почесывать побитые места, потому что, ну, все-таки объемы товаров, которые производятся в Китае, поставляются в Америку, достаточно велики, как и наоборот. Поэтому все, скорее всего, пока будет находиться на уровне вот этих вот угрожающих словесных интервенций и наблюдения за реакцией, если можно так сказать, того, кого ты только что обплевал. Ну вот посмотрим, кто кого сильнее обплюет и кто испугается первым. Владимир, большое спасибо за комментарии. Друзья, подписывайтесь на телеграм-канал Геоэнергетика Инфо, подписывайтесь на телеграм-канал Нефтекапитал. Рекомендуем, крайне интересное издание. Ссылка будет в описании и закрепленном комментарии. Там же будут реквизиты для желающих финансово поддержать наш проект, чтобы мы также бодро вещали на всех площадках без монетизации. Спасибо, до новых встреч.